до стоянки 12 километров, блин. Короче, вон коллега скидывал по Рабинскому, но он отъехал, до Чинов не доехал. Пиздец, говорит, там вообще, говорит, дофига машин разворачивают прям, и видео он скидывал. Ничего не видно, стоят, короче, прям в дороге. До кафешки-то хоть там можно будет доехать? А вот 13 километров осталось, тоже идти надо туда нахуй до этого. Камина? До камина тоже, еще до камина, вот до горизонта. Горизонт на 32-м километре. 232 километр.